Всем привет! Вот пригнали сегодня автомобиль. Вот такой хруст, послушайте. Чё поближе? Полгода назад где-то я менял на этом автомобиле шрус. Потом этот автомобиль приехал ко мне, у него порвались пыльники на шрузы. Поменяли пыльники на шрузе, это была зима, шрус не пострадал. И буквально через месяц происходит вот такая история, которую вы сейчас видели. Что-то там стучит, трещит. Сейчас я покажу, из-за чего все это происходит, каким образом вообще разрушается вот тот механизм, который там хрустит. Сейчас мы поднимем ее на подъемнике, и все будет нам ясно. Сейчас посмотрим, что там хрустит. Ну вот и наш шрус. Как я и предполагал, хрустит у нас шрус. Вот что происходит с пыльником. Пыльник весь перегнуло. Пыльник у нас весь смяло. Менялись оба пыльника. Это у нас левый пыльник. И также менялся еще и правый пыльник. Вот, значит, правый пыльник у нас стоит. С правым пыльником все хорошо. А вот с левым пыльником произошла вот такая вот беда. Что я хочу сказать? Здесь произошла вот такая закрутка шруза. То есть закрутка вот этого пыльника. С чем это связано, сейчас будем выяснять. Ну вот, добыл я оттуда привод целиком из автомобиля. Вот в таком вот состоянии у нас находится этот привод. И именно нас интересует вот этот вот чехольчик. Почему так произошло с этим чехольчиком, который мы называем пыльником. Смотрите, он у нас полностью перекручен. То есть, как бы, получается, кручение было сильным. И в какой-то момент он просто на этих перегибах лопнул. А из-за чего может произойти такое кручение? В предыдущих разборах вот этих ситуаций я грешил на сами пыльники. То есть там качество пыльников было совсем никудышным, и поэтому рвались пыльники, и из-за этого выходил из строя шрус. Здесь немножко ситуация другая. Здесь пыльник выдержал, то есть сам пыльник выдержал, но что-то его закрутило вот таким вот образом. По моей теории, которую, в принципе, я думаю, что подходит в самый раз здесь, это то, что вот в данном этапе времени, да, временном интервале у нас была весна. Весна у нас сопровождается обычно заморозками, водой. И сейчас покажу. И вот в этих местах подвески, вот здесь, рядом с нашим пыльником, образуются большие глыбы льда. То есть вода постепенно намерзает и доходит до самого пыльника, вот до сюда. И в момент, когда машина остановилась, когда на стоянку, например, на ночную, да, у вас лед подошел вот до сюда. Здесь вы, как мы видим, видите, да, это сейчас дождь на улице, вот они, сырые капли. Вот здесь это все капает отсюда. Все накапывает, и вот этот пыльник благополучно примерзает к этой льдине. Тут даже по тому, как закручен пыльник, можно понять, что он в каком-то месте, вот если здесь, например, он примерз, шрус начинает двигаться сюда, и вот это место стоит, и это все закручивает. Закручивает вот таким образом. То есть у меня, я сейчас уже открутил, было еще сильнее закручено. Ну и в какой-то момент льдинка отцепилась, но шрус уже
пыльник уже пострадал. То есть, и вот от такого перекручивания образовались вот такие дырки. Вот такие дырки. С этой стороны вот трещина, с этой стороны трещина. Значит, что происходит дальше? Весна, вода. Туда заливается вода с песком. Впоследствии просто перемалывает механизм, который там находится. Сейчас я вам покажу все, сниму этот пыльник и покажу этот механизм. Ну, слушайте, я ожидал, конечно, намного плачевнее картину. Здесь еще присутствует смазка, но также присутствует и песок. Люфт на этом шрузе уже очень большой. Вот такой. И он уже немножко подклинивает из-за песочка, который там есть. Этот песочек делает выработку. Вот здесь вот подклинивает. Но вот я вам по опыту скажу, что такой шрус у меня на десятке щелкающий, да, проездил 3 года и никаких, и не развалился. Это было удивительно, но факт. Но лучше, конечно, его менять, потому что, неприятно, когда у тебя что-то трещит там в колесе. Конечно, это никуда не годится. Где-то посерьезнее нагрузка, и ему придет хана. Тем более он подклинивает и на поворотах, и на разворотах. Вот здесь он вон заклинил я. О. То есть постоянные подклины. И из-за этого этого движения происходит этот треск. Из-за подклиниваний. Все. Значит, мы его будем менять. А вот так выглядит новый шрус. Вот он. Вот так красиво там шарики выглядят. Вот. Красивое все новенькое. Мы его сейчас здесь поставим. И посмотрим, какой люфт у этого шруза. Все, разбираем этот шрус. Как вы видите, процесс разборки я не делаю, потому что этого полно в интернете. Можете найти. Интересуют только причины, следствия и возможные устранения. Вот, поставил я новый шрус сюда. Смотрите, на новом шрузе, вот я двигаю рукой, вообще люфтов практически нет. То есть он у нас вообще без люфтов. Здесь у него все движется ровно, без заеданий. Вот так должен работать. Но вот главное, что нет вот этого люфта, который выдает эти стуки. Он вот так чуть-чуть люфтит на кольце, а вот именно круговых люфтов нету совсем. Все, сейчас мы смазку туда добьем и соберем все на обратно. Ну что, теперь у нас стоит новый пыльник, новый шрус, граната. Как называете, сами так и называйте. Шрус, граната. Вот, теперь он у нас стоит новый. И поедем сейчас проверим, будет он хрустеть или нет. Все хомуты на месте. Хомуты, которые в комплекте я выкинул, поставил свои. Потому что те, которые там были, они вообще никудышные. Просто металл сыромятина. Все, поехали проверять. Стуки прошли, поменяли мы шрус, и стуки прошли. Поэтому у кого характерны такие же признаки, можете смело заказывать шрус и менять шрус. Потому что это в любом случае он, и он так хрустит. В дальнейшем будем рассматривать другие ситуации, связанные с стуком, треском внутри колеса или из колеса. Но на этом примере я показал, как разваливается шрус. Дальше посмотрим, как разваливается ступичный подшипник. Скоро будет видео, кстати, как он себя ведет, как трещит и тому подобное. Ну а пока на этом все. Пока.